Всем привет! Рада вас приветствовать на своем канале. Сегодня в видео я буду декорировать фальш-камин в летнем морском стиле. И начну я вот с таких подсвечников. Сначала я думала оформить их джутом, вот в этих местах обмотать джутом и сделать такой декор. Но эти подсвечники я использую круглогодично, поэтому мне хотелось, чтобы декор был съемный. На сами подсвечники я решила установить свечи. Вообще, на самом деле, свечи я не очень люблю, но мне их подарили, они приятно пахнут, подумала, почему бы и нет. Можно было бы сделать декор на самой свече, что-то приклеить туда красивое или сделать декупаж в морском стиле. Но потом я у себя в закромах нашла вот такие вот втулки от скотча. Вот эта широкая, она картонная, а вторая пластиковая, которая более узкая. И они идеально вот так вот наделись на свечи. И я решила, почему бы не сделать такие вот декоративные съемные подставочки, не знаю, как это назвать. Мне показалась хорошей идеей, но, конечно, в том случае, если вы не планируете зажигать свечи. Конечно, если вы планируете зажигать, то ни в коем случае подобный декор делать нельзя. У меня свечи будут декоративные, поэтому я решила сделать именно такой декор. Для этого я купила вот такую веревку в обычном хозяйственном магазине. Можно использовать и вот такой джут, но веревка мне нравится больше из-за ее цвета. Она более светлая, оттенок мне нравится, поэтому буду использовать ее. Можно обмотать вот так вот поперек, но мне больше нравится вдоль. Поэтому просто обматываю втулку веревкой вдоль. Вообще можно было бы оставить и так, в таком вот минималистичном варианте. Тоже очень неплохо смотрится. Но мне все же захотелось добавить каких-то деталей, более мелких элементов. Поэтому я вот эти свои кольца буду оформлять. Беру ракушки. Делаю что-то наподобие узора, так как мне нравится, и приклеиваю. Я буду использовать вот такие плоские ракушки, и также еще у меня остались мелкие. И также я буду использовать полубусины. Вот такие подсвечники у меня в итоге получились. Мне очень нравится. Вообще очень люблю ракушки. Мне кажется, это отличный природный материал. Добавляет уюта. И работать с ракушками, с этим материалом тоже очень приятно. А вот такие полубусины, они добавили немножко блеска. И тоже выглядит, по-моему, очень неплохо. Полубусин у меня немного не хватило, поэтому я в дальнейшем докупила и просто доклеила. Также на камине у меня еще стоит поднос, на котором находится фоторамка, вазочка. И всегда на этот поднос хочется добавить каких-то мелких элементов. Что-то такое интересное туда положить, чтобы цеплялся взгляд и чтобы было это гармонично и симпатично. Конечно, если мы говорим о морском стиле, то можно положить ракушки. Какие-то у меня вот они не очень крупные, но, возможно, ракушки, привезенные с моря, как сувениры, какие-то интересные кораллы или еще что-то. В общем, это все можно положить. Также вот такие ротанговые шарики. Это из магазина Fix Price. Стоил такой набор 99 рублей.
Они есть разных цветов, и красные, и синие, и серые, их можно комбинировать. В общем, тоже такой неплохой вариант. Также, по-моему, в прошлом году, также в магазине Fix Price я нашла вот такой набор. Он очень похож на вот эти шарики, только в виде звездочек. Такие неокрашенные ротанговые звездочки. Очень он симпатичный. По-моему, цена была 79 рублей. И мне кажется, что для декора в морском стиле такие звезды тоже отлично подходят. Даже вот вместе с ракушками, с шариками они прекрасно выглядят. Также у меня еще в наличии были вот такие пенопластовые шарики. Диаметр у них, по-моему, 10 сантиметров. И я такой набор покупала на Валберес. Набор из 10 шариков стоил 200 рублей. То есть получается 20 рублей за шарик. Это недорого. И такие шарики тоже можно использовать в декоре. Можно их оформить по-разному. И свои шарики я оформила в морском стиле. Первый шарик я обмотала этой же веревкой, просто приклеила ее на горячий клей, и получился вот такой, на мой взгляд, очень интересный шарик. Второй шарик я обклеила мелкими ракушками, у меня они оставались. Все достаточно просто, на горячий клей. Начинала с одной ракушечки, а потом продолжала спиралью. Тоже получился очень интересный шарик. Кстати, такие подобные шарики я видела в магазине «Все для дома». И набор из подобных шариков стоил около 500 рублей. Из 3-5 штук. Вот так вот, уже точно не помню. Но здесь получается гораздо бюджетнее. И еще один шарик я обклеила щепой. Тоже достаточно просто, быстро, бюджетно, а смотрится тоже очень симпатично. Единственное, вот такой рыжий цвет, хотя мне кажется, что он неплохо сочетается с белым и с синим, но я его в итоге немного припылила, белой краской, чтобы немножечко убрать вот эту рыжину. Но вообще, мне кажется, тоже для морского стиля очень неплохой вариант. Наверное, самое главное правило здесь – это не переборщить, чтобы всего было в меру, не слишком много. Также у меня еще есть вот такой большой шарик, я не знаю, какой у него диаметр, наверное, сантиметров, 30. Если его обклеить также ракушками или той же самой веревкой, шпагатом или той же щепой, то это уже станет как самостоятельный элемент декора. Его можно также, такой шарик, поставить и на сам подсвечник вместо свечи и где-то положить рядом. Ну что, у меня все готово. Давайте украшать.
Большое спасибо за просмотр. Всем пока-пока. До новых видео.